Моя будущая жена, я люблю очень петь. И хочу спеть тебе свою любимую песню. Я буду долго гнать велосипед. В чужом краю его остановлю. Доброе утро. Меня зовут Лидия. Мне 48 лет. Я участвую в проекте «Семья». Честное слово, не знаю, получится у меня или не получится. Это мои переживания. Ну, жизнь есть жизнь. Утро, я думаю, будет прекрасное. Сегодня жду сейчас визажистку Машу. Вот, меня приведут в порядок, уложат, накрасят. Вот, и я думаю, что съемки должны пройти прекрасно. Честно говоря, я очень переживаю. Я хочу, я хочу, чтобы она была, ну, чтобы она была, ну, ну, чтобы она была хорошая, очень хорошая. Мне так хочется, вот, чтобы она была хорошая. Ну что, милый, я это мой дом, я его построила сама. И вот лопата, скоро зима, надо будет чистить снег. А вот дверь будем прикручивать, гордины, вешать такие полочки. Так что, милый, я жду тебя, всегда я тебя рада. Салатик это запросто. Уборщик это запросто. Но Андрей и все остальное ждут тебя, твою работу. А мы будем только принимать ее достойно, я надеюсь.